Корней Чуковский. Айболит. Добрый доктор Айболит. Он под деревом сидит, приходи к нему лечиться и корова, и волчица, и жучок, и червячок, и медведица. Врач излечит, исцелит, добрый доктор Айболит. И пришла к Айболиту лиса. Ой, меня укусила оса. И пришел к Айболиту барбос. Меня курица клюнула в нос. И прибежала зайчиха и закричала. Ай-ай, мой зайчик попал под трамвай. Мой зайчик, мой мальчик попал под трамвай. Он бежал по дорожке, и ему перерезала ножки. И теперь он больной и хромой. Маленький, зайенька мой. И сказал Айболит, не беда. Подавай-ка его сюда. Я пришью ему новые ножки. Он опять побежит по дорожке. И принесли к нему зайку, такого больного, хромого. И доктор пришил ему ножки, и зайка прыгает снова. А с ним и зайчиха мать тоже пошла танцевать. И смеется она и кричит, ну, спасибо тебе, Айболит. Вдруг откуда-то шакал на кобыле прискакал. Вот вам телеграмма от гиппопотама. Приезжайте, доктор, в Африку скорей и спасите, доктор, наших малышей. Что такое? Неужели ваши дети заболели? Да, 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 у них ангина, скарлатина, холерина, дифтерит, аппендицит, малярия и бронхит. Приходите же скорее, добрый доктор Айболит. Ладно, ладно, побегу вашим детям, помогу. Только где же вы живете? На горе или в болоте? Мы живем на Занзибаре, в Калахаре и Сахаре, на горе Фернандо-По, где гуляет гиппопо по широкой Лимпопо. И встал Айболит, побежал Айболит. По полям, по лесам, по лугам он бежит. И одно только слово твердит Айболит. Лимпопо, Лимпопо, Лимпопо. А в лицо ему ветер и снег и град. Эй, Айболит, воротися назад! И упал Айболит, и лежит на снегу, я дальше идти не могу. И сейчас же к нему из-за елки выбегают мохнатые волки. Садись, Айболит, верхом, мы живо тебя довезем. И вперед поскакал Айболит, и одно только слово твердит Лимпопо, Лимпопо, Лимпопо. Но вот перед ними море, бушует, шумит на просторе, а в море высокая ходит волна. Сейчас Айболита проглотит она. О, если я утону, если пойду я ко дну, что станется с ними, с больными, с моими зверями лесными? Но тут выплывает кит. Садись на меня, Айболит. И как большой пароход тебя повезу я вперед. И сел на кита Айболит. И одно только слово твердит Лимпопо, Лимпопо, Лимпопо. И горы встают перед ним на пути, и он по горам начинает ползти, а горы все выше, а горы все круче, а горы уходят под самые тучи. О, если я не дойду, если в пути пропаду, что станется с ними, с больными, с моими зверями лесными? И сейчас же с высокой скалы к Айболиту спустились орлы. Садись, Айболит, верхом, мы живо тебя довезем. И сел на орла Айболит. И одно только слово твердит Лимпопо, Лимпопо, Лимпопо. А в Африке на черный Лимпопо сидит и плачет в Африке печальный гиппопо. Он в Африке под пальмою сидит. И на море из Африки без отдыха глядит, не едет ли в кораблике доктор Айболит. И рыщут по дороге слоны и носороги. И говорят сердито, что ж нету Айболита. Рядом бегемотики схватились за животики. У них у бегемотиков животики болят. И тут же страусята визжат, как поросята. Ах, жалко, жалко, жалко бедных страусят. И корь, и дифтерит у них, и оспа, и бронхит у них, и голова болит у них, и горлышко болит. Они лежат и бредят. Ну что же он не едет? Ну что же он не едет, доктор Айболит? А рядом прикорнула зубастая акула. Зубастая акула на солнышке лежит. Ах, у ее малюток, у бедных акулят уже 12 суток зубики болят. И вывихнуто плечико у бедного кузнечика. Не прыгает, не скачет он,
а горько-горько плачет он. И доктора зовет. О, где же добрый доктор? Когда же он придет? Ну вот, поглядите, какая-то птица все ближе и ближе по воздуху мчится. На птице, глядите, сидит Айболит, и шляпу машет, и громко кричит, да здравствует. Милая Африка, и рада, и счастлива вся детвора, приехал, приехал, ура, ура! А птица над ними кружится, а птица на землю садится, и бежит Айболит бегемотиком, и хлопает их по животикам, и всем по порядку, дает шоколадку, и ставит им градусники. И к полосатым бежит он тигрятам, и к бедным горбатым большим верблюжатам, и каждого гоголем, каждого моголем, гоголем-моголем, гоголем-моголем, гоголем-моголем почует. 10 ночей Айболит не ест, не пьет и не спит. 10 ночей подряд он лечит несчастных зверят и ставит им градусники. Вот и вылечил он их, Лим-по-по, вот и вылечил больных, Лим-по-по. И пошли они смеяться, Лим-по-по, и плясать, и баловаться, Лим-по-по. И акула-каракула правым глазом подмигнула и хохочет, будто кто ее щекочет. А малютки-бегемотики ухватились за животики и смеются, заливаются так, что дубы сотрясаются. Вот и Гиппа, вот и Попа. Гиппа-попа, гиппа-попа. Вот идет гиппопотам. Он идет от Занзибара. Он идет к Килиманджаро. И кричит он, и поет он. Слава, слава Айболиту. Слава добрым докторам.